Так, всем привет. Хочу поделиться своим опытом использования различных клавиатур. Я работаю на MacBook Pro и пользуюсь дополнительной внешней клавиатурой. Долгое время, многие годы, я пользовался для этой цели Apple-ской клавиатурой, маленькой такой усеченной, но она меня не устраивает тем, что она работает на батарейках. Я использовал аккумуляторы АА, задолбался я, честно говоря, их заряжать. Не хотел держать в голове, но я, в принципе, думал об экологии. Решил, что нужно подбирать клавиатуру, которая заряжается от аккумуляторов, работает по Bluetooth. В принципе, от провода меня тоже бы она устроила, потому что я далеко от компьютера не отхожу. Компьютер у меня стоит на подставке, поэтому клавиатуру на ноутбуке использую все реже и реже. Короче говоря, озаботился выбором клавиатуры, сразу понял, что мне нужен такой вот маленький форм-фактор, по-моему, это 65 или 75%, не помню, в общем, вообще усеченная клавиатура, даже какие-то дополнительные кнопки мне не нужны, даже F-кнопками я не пользуюсь. Вот как здесь, например. Хотя функциональные кнопки, которые на MacBook есть, они мне нужны. То есть я пользуюсь яркостью, пользуюсь громкостью. Естественно, когда начал выбирать, понял, что есть мембранные клавиатуры и механические. Я решил попробовать механические. Поэтому мой выбор пал на 3 варианта. И сегодня я хочу рассказать об этих 3 вариантах, почему именно они и какую я из этих 3 клавиатур оставлю. Итак, первая клавиатура, которую я выбрал, это... Коробки неправильно стоят. Вот так они должны быть. Первая клавиатура – это Keychron K3. Почему Keychron K3? Потому что на нее очень много отзывов. Она такая, типа как универсальная клавиатура, я понял. Она подходит для новичков. У меня не было опыта работы с клавиатурами. Скажу, что я, в принципе, никогда не фанател от механической клавиатуры. Просто решил попробовать. Плюс, насколько я понимаю, на эту клавиатуру собирались деньги на Kickstarter. Я очень люблю этот проект. Мне, в принципе, нравится, когда люди подходят, с душой к своему делу. Да, очень сразу скажу, что очень классная коробка, очень она такая стильная, приятная, на ощупь, и, в принципе, это предвосхитило опыт использования клавиатуры. Второй вариант – классическая мембранная клавиатура, которую рекомендуют для пользователей Mac, потому что она очень-очень похожа на встроенную клавиатуру MacBook Pro. Кстати говоря, еще забыл сказать, почему я не купил клавиатуру от Mac. Потому что они выпускают только в серебристом варианте. Вернее, есть в темном варианте, но она с лампадом. А как я сказал, мне нужна маленькая клавиатура. Соответственно, маленькой темной клавиатуры в Apple нету. Поэтому я взял, в общем, ее как стандартную замену мембранной клавиатуры. И когда я искал ее, выяснилось, что Logitech выпустил, кто-то говорит, даже копию Keychron, выпустил свою механическую клавиатуру, это MX Mechanical Mini. Конкретно в Mac я купил ее. Изначально я не хотел ее покупать, потому что она, на мой взгляд, запредельных денег стоит, что-то $140 или $150. Вот, для сравнения, эти стоят около 100, даже чуть поменьше, 85, по-моему. Но на Амазоне нашелся экземпляр со скидкой, я так понял, что он какой-то там остановлен или еще что-то, я решил взять, попробовать. У меня на все тесты был где-то месяц, пока я ее получил, пока то все. В общем, я пользовался клавиатурами примерно 2-3 недели. И вот я хотел об этом рассказать. Легче всего, наверное, начать с механической клавиатуры от Logitech. Потому что не самая забавная ситуация произошла. Дело в том, что она не запустилась на 2 ноутбуках. Она не запустилась на моем Mac Pro, она не запустилась на HP моей жены. Причем клавиатуру ноутбук видит, по Bluetooth она не соединяется. По функциональности я не мог проверить ее, может, меня интересует Bluetooth. Значит, что сразу бросает в глаза? Во-первых, огромная коробка. Я прям офигел, насколько она огромная, когда я включил. Вот для сравнения, вот коробки. Соответственно, клавиатура механическая от Logitech, она, наверное, в 1,5 раза больше, чем все остальные коробки. Это очень странно. И не скажу, что удобно, потому что я ее возил из страны в страну и приходилось таскать эту коробку. Большая коробка, довольно стандартная упаковка, внутри никаких сюрпризов не было. Вот так она выглядит. Ничего особенного, довольно такая брутальная коробочка. Удивился очень размеру. По внешнему виду. Первую я открыл Keychron, она меня восхитила внешним видом, вторую открыл эту, поэтому она меня расстроила. Возможно, если она будет одна, она не произведет такого впечатления. Нормальная, в принципе, клавиатура, очень напоминает старые клавиатуры именно по форме своих клавиш. Чем она меня, чем она проигрывает Keychron, вот я сразу его поставлю рядом, это в качестве пластика. Keychron пластик классный, темный такой, говорят, что он не становится блестящим от нажатия, от использования, вернее. Здесь же сразу видно, что клавиатура будет через какое-то время глянцевой. Более того, из-за того, что у меня досталось со скидкой, я так понимаю, что она была в использовании, она гарантийная. На некоторых клавишах видно уже потертость. Вот я не знаю, сейчас будет здесь видно. Видно на букве F, например. Вот видно такой глянец характерный. Для использования, я думаю, дальше будет еще хуже. Из плюсов, что я могу сказать? Во-первых, она очень тяжелая, она классная, она довольно такая, сбитая, такая, приятная, в принципе.
Клавиши все на месте, так вот проводишь, ничего не шелушит, знаете, когда клавиши плохо держатся, то есть такое ощущение. Что очень мне понравилось, как ни странно, это звук вот этих вот штук, это, подставок. То есть они очень прикольно оставляются. Возможно, это кому-то смешно покажется, но я знаю, что люди, которые выбирают клавиатуры механические, они обращают внимание. Есть такой, на звук, то есть есть саунд-тест, если он тоже покажу, как они звучат. Вот эти вот штуки звучат очень классно. Почему-то они раньше выскакивали лучше. Вот так. Для сравнения, в Keychron такого нет. То есть надо прилагать усилия, чтобы... В общем, нет такого звука, это немножко обламывало меня. Хотя может звучать странно, я повторюсь. Дальше, какой плюс еще есть? Это раскладка, которая очень похожа на маковскую раскладку действительно. Единственное, здесь вот кнопка функции, она в Маке находится здесь с краю. Здесь 4 кнопки функциональные, здесь 2. И это не очень удобно, потому что, опять же, скажу, что я в компьютере использую, естественно, я в Телеграме что-то печатаю, в мессенджерах, но главное, я работаю в After Effects. Кто работает в After Effects с графикой, понимает, что самые такие горячие места в клавиатуре — это вот эта вот зона и вот эта вот зона. Соответственно, я сижу, вот у меня вот эти вот кнопки задействованы обычно, Shift, стрелки, Options, Commands, вот это вот все. Мне функция здесь совершенно не нужна. Я вообще не пользуюсь, но если кто-то пользуется, наверное, лучше где-то ее с угла разместить, как она в оригинале и стоит. И вторая зона — это здесь, то есть, опять же, Control, Options, Command S, там, Command C, Command V, Command X, вот эти вот все вещи. И, конечно, для меня важно, чтобы они совпадали с встроенной маковской клавиатурой. Здесь так это и есть. Опять же, функциональные кнопки, как я сказал. Яркость больше-меньше, громкость больше-меньше. В принципе, я ничего не использую. Вот эти вот кнопки, это вот, как я сказал, они мне, в принципе, не нужны. Но они здесь есть, ничего не поделаешь. Да, в чем-то она похожа на маковскую, в чем-то нет. В чем минус, на мой взгляд, сразу? При том, что клавиатура механическая, то есть надо четко нажимать каждую кнопку. В MacBook я печатаю, не поднимая руки, то есть вот так вот вожу по клавиатуре и нажимаю. Механически так не получится, потому что я вот нажимаю кнопку, и дальше я не могу продвинуть, потому что, мешает. Здесь нет такого явного разделения между клавишами. И по опыту я сидел с Keychron, посидел с этой и понял, что мне это подходит меньше. То есть Keychron, там более удобное разделение между клавишами. Вот, в принципе, можно оставить, наверное, в сравнении рассказывать. Больше разделений, я в полуслепую могу понять, какую кнопку жать. Здесь как будто я вот не чувствую. Не знаю, опять же, у меня не было опыта большого использования, она не подключилась, эта клавиатура. Я ее сразу по качеству и форме клавиш, можно сказать, отсек. Она больше Keychron, кстати говоря, это меня немножко смутило сначала, потом я понял, что это за счет того, что вот у нее есть такие выступы типа уши, у Keychron такого нет, она очень миниатюрная. Она сделана из пластика, насколько я понимаю, но он похож на металл. Нет, вот металлическая, по-моему, металлическая пластина сверху. В общем, по ощущениям она довольно приятная. Здесь, кто знает, коричневые свечи, вот здесь видно, наверное. Вот. У Keychron они тоже коричневые. Кто не знает, в механических клавиатурах есть, видишь, коричневые переключатели. В общем, в механических клавиатурах переключатель в каждой кнопке, и он по цвету различается по функциональности. То есть есть синий, красный, коричневый условно. И коричневые, они очень приятные на ощупь, очень приятные по звуку. И вот в среднем коричневые все практически выбирают. Вот коричневый, вот Keychron коричневый. Здесь Logitech, кстати говоря, они совершенно по-разному звучат. Вот звук Logitech, может быть, не знаю, услышим, нет? И Keychron. Сразу скажу, опять же, здесь нет русского языка. Я, в принципе, клавиатуру всю русскую знаю, но важный момент, я не печатаю вслепую. То есть мне нужно периодически опускать глаза вниз. Я имею в виду, я не печатаю 10-пальцевой системой, то есть я двигаю руками. То есть вы видите, как я печатаю, то есть я могу смотреть, а могу смотреть не постоянно, периодически. Вот на Маке я научился печатать практически не смотря. Причем, опять же, как несмотря, я смотрю на то, что я попадаю по клавишам. Вот. А куда я нажимаю, я не выбираю. То есть я не ищу букву P, букву R, букву V. Я знаю, где они находятся интуитивно, но для того, чтобы четко попадать по клавишам, я смотрю на клавиатуру. И этот момент, он усиливается именно с механической клавиатурой, необходимость этого. То есть в Маке, в принципе, я на ощупь могу эти клавиши находить. Я двигаю рукой, я могу находить здесь. Если начинаю на ощупь двигаться,
то у меня пальцы потыкаются. Я начинаю нажимать 2 клавиши, вот так вот. Короче говоря, с этими клавиатурами, с механическими, у меня больше стало отпечаток. Я не понял, это из-за того, что я с непривычки не умею на них нажимать, либо это потому, что, действительно, особенность, на них нужно печатать 10-пальцевым методом. Да, я знаю, что люди, которые используют механическую клавиатуру, чаще всего печатают именно таким способом. И замечу, что да, печатать, конечно, клево. Первое впечатление, когда я открыл механические клавы, для себя открыл эти коробки, было вау. То есть ощущение проваливающихся пальцев на клавишах, оно просто не передать словами, оно восхитительно, оно прекрасно, это очень приятно, и даже несколько первых дней я поймал себя на мысли, что я стремлюсь быстрее сесть за работу, потому что, хочу потрогать, прикоснуться к этой клавиатуре, это приятно. Так, про Logitech, наверное, я все рассказал, да, он не подключился по Bluetooth, даже если это проблема именно этой клавиатуры, именно этого экземпляра, то, все равно я сделал вывод, что все не очень прозрачно, потому что я ее видел, компьютеры оба ее видели, она как бы находилась, запрашивала подключение, но ничего не происходило, по факту она постоянно крутит колесико и все. Первое. Второе, качество кнопок мне в Keychron больше понравилось. И по весу, кстати, да, она тяжелее, раза в 1,5, да. Вот. В общем, какая-то мне громоздкая показалась, какой-то не очень стильный. Я ее отставил сразу. Так, Keychron. Как я и сказал, здесь интереснее пластик, здесь кнопочки классные, кстати, они, по-моему, на видео более яркие, чем здесь. Есть дополнительные кнопки, кстати говоря, упаковка. Обещал показать, да, вот такая вот упаковка, очень клевая, на мой взгляд, такая матовый пластик, не пластик, а бумага. Такая она вся там сбитая, вся инструкция лежит в Logitech механическом не было такой, как еще подключается, какие кнопки, все. Logitech был только для Mac, но есть версия для винды. Здесь она универсальная, здесь есть переключатель для винды и Mac. Я сейчас подробно не останавливаюсь на них, на технических характеристиках, потому что, в принципе, в интернете этого полно, видео полно, я рассказываю только о своем опыте. Да, здесь про свет, про подсветку. В общем, да, мануал прикольный очень. Да, вот написано, что можно изменить, делать ремап, в общем, клавиш, то есть изменить значение клавиш. Вот в таком виде она пришла мне. Это есть такой проводок классный. Почему-то, кстати, проводок на USB. Странно мне. То есть это очень несовременно. Любителям механической клавиатуры будет знаком этот инструмент для смены клавиш. И дополнительные кнопочки. Тоже для винды есть. В общем, она мне очень понравилась. Я с ней просидел 2 недели. Реально получил удовольствие от использования. Но она работает очень стабильно. Мне очень нравится, как она собрана. Она очень легкая, очень аккуратная, очень такая, стильная. На 2 уровнях поднимаются эти подставки. Минус этих подставок в том, что они, только, не знаю, не очень прикольно, звучно поднимаются. Но это все субъективно, потому что, то есть я ее поставил, и все, я забыл об этом. Нормально, брутальная. Форма клавиш интересная. Что мне не понравилось в этой клавиатуре, это 2 момента. Первое, у нее не совпадающая с Mac'ом откладка. То есть здесь, например, в этой зоне нет клавиши Option. Она мне здесь очень нужна. То есть и в After Effects, и в Karamba Switcher, это программа там другая, я использую постоянно Option. Здесь его нет. Здесь зачем-то мне поставили function кнопку, которую я вообще никогда не использую. То есть мне она вообще здесь не сдалась. То есть у меня была идея вместо нее сюда поставить Option, переделать, я рассказывал чуть выше, что можно поменять значение клавиш. Но в таком случае у меня получается здесь Ctrl. Зачем мне Ctrl? Я подкажу клавиатуру, наверное, обычного MacBook, там нет Ctrl, там есть Options, там есть Command, дальше пробел, дальше Command, Options, Ctrl. Здесь все по-другому. Здесь Ctrl справа, его слева нет, Function справа, слева он должен быть. В общем, неудобно. Плюс, как я говорил, здесь эта зона работы моей, да, опять же, она отличается довольно сильно от того, что у меня есть на Mac'е. То есть здесь многие шорткаты мне приходится вспоминать. И действительно, когда я работал в After Effects, я заметил, что при каждом шорткате мне надо опускать глаза, надо задумываться, что нажимать, и все. Возможно, это придет со временем, но если это придет со временем здесь, видимо, я разучусь пользоваться клавиатурой, встроенной на MacBook'е.
В общем, мне это показалось не очень удобным. Хотя в остальном она мне нравится. Она такая стильная, классная. Лишний ряд кнопок, опять же, которые я не использую. Ну, в принципе, про него можно забыть. В общем, главная претензия к этой клавиатуре — это неподходящая раскладка. Возможно, можно ее использовать, поменять, но, в общем, я этого не делал. Второй минус — это как раз вот именно механики в том, что каждая кнопка отдельно. И, как я и говорил, для точной печати нужно уделять этому внимание. Возможно, со временем придет эта точность. Я даже подумал, что, возможно, это для меня будет хорошим инструментом для того, чтобы четко научиться нажимать на кнопки, быть более решительным. Тут надо выбирать, то есть либо как бы буду ждать, либо я продолжаю работать в свое удовольствие. Вот я выбрал работать в свое удовольствие. Я заметил, что работая в программе, в After Effects конкретно, я постоянно держу в голове о том, что у меня вот эта клавиатура. То есть я должен уделять ей внимание. Для меня клавиатура — это инструмент. Поэтому я остановился на третьем варианте, он более стандартный. Это, да, в общем, мембранная клавиатура. Здесь есть классная такая штука с подсветкой. Она, с одной стороны, классная, с другой не очень. Классная в чем? Я сейчас покажу, даже видос записал вечером. Клавиатура подсвечивается белым цветом. Когда подносишь руку, она загорается. Когда уводишь руки, она тухнет. Чем это мне не нравится? Ночью иногда, когда я работаю, я мышкой работаю, клавиатура тухнет, и мне нужно какой-то шорткат опять зажать, и я не вижу, что происходит. Мне приходится нажимать какую-то кнопку или руку подводить, ждать, пока она загорится, и тогда уже пользоваться ей. Мне хотелось, чтобы клавиатура горела постоянно. Возможно, я с этим разберусь, возможно, это настройка. Раскладка максимально подходит, единственное, здесь вот кнопки две перепутаны под стандартную маковскую. Мне, в принципе, нравится. По клавишам вообще она мне как родная, я печатаю очень быстро, она не требует моего внимания. Мне понравилась эта клавиатура. Ну и такой немаловажный фактор – это звук. Я уже показывал, как звучит Logitech. Показывал, как звучит Keychron. Прикольно, звонко, здорово. Как звучит Logitech. Абсолютно один в один, как маковская клавиатура. Звук Keychron мне нравился до тех пор, пока у меня не пошли ночные смены. Когда у меня пошли ночные смены, я нахожусь в квартире с женой, которая спит, я понял, что мне не очень ловко использовать эту клаву. Я прям менял на Logitech, пользовался ей. В завершение могу сказать, что я долго думал, хотел оставить две клавиатуры. То есть я иногда хочется почувствовать эту приятность, использовать и рассматривать эту клавиатуру как тренажер для четкости набора пальцами. Но у меня нет такой возможности, поэтому приходится выбирать одну. Я выбрал более универсальную. Такой первый рабочий вариант, который рекламирует, рекомендует в интернете пользователям MacBook. Она очень похожа на маковскую клавиатуру, и для работы, как рабочий инструмент, она мне очень подходит. Вот, на этом все.